Да. Давай это не буду встречать. Вот максимум на мелких дровишках. Прям такой жарящий, интенсивный идет. Красивый. А вот я перекрыл. И сразу же практически затухает. Не знаю, как бы это нормально или нет, что верхние такие пламя. Ну, чуть-чуть я приоткрою. Вот, и там сразу что-то происходит. Интересно, пламя вперед выдвигается. Какой-то такой, как будто эффект компьютерной графики. Чуть приоткрою. Тут наполовину сейчас откроем. Загорится.